Я всегда хочу быть для тебя бесконечным источником вдохновения. Оно нужно каждому из нас, а тебе в особенности. Именно поэтому я был дан тебе, а ты была показана мне. Потому что только когда мы вместе с тобою, то только от этого сияния мы заряжаемся энергией для творчества. Поодиночке мы, несомненно, можем прожить, но наши силы не просто удваиваются, а приумножаются в миллиарды раз, когда мы соглашаемся со Вселенной, обручившей нас с тобою. Знаешь, я не являюсь сторонником гостевого брака. Да и гражданский брак тоже не для меня. И, несомненно, я также не согласен иметь тебя в качестве, пусть даже красивой, но любовницы. Я воистину хочу, чтобы ты была моей законной женой во всех смыслах этого слова. Может быть, моя позиция кажется не слишком современной, но я наслаждаюсь своей консервативностью в этом вопросе. Да, я слишком старомоден, милая моя драгоценность. Мне будет так приятно называть тебя моей супругой. И я обещаю пред всем небом, что тебе никогда не будет стыдно за меня. Я пришел за тобою, чтобы прославить тебя, чтобы стать светом для тебя, стать царством жизни для тебя, стать источником воды живой, легким ветерком в жаркий зной, каплями дождя для жаждущей земли. Я стану для тебя всем тем, кем по замыслу Всевышнего был создан первый человек. Успокойся в моих объятиях, обрети тишину и радость. И я поведу тебя по дорогам, где тебе никогда не будет страшно, потому что я всегда только твой защитник и твой камень, за которым ты спрячешься от всех стихий. Знаешь, в какой-то момент все буквы твоего имени стали для меня священными. И если в каком-то любом слове есть буквы из твоего имени, то я невольно влюбляюсь в это слово. Я их записываю к себе в маленький блокнотик, который всегда ношу рядом. Потому что эти слова содержат мелодию имени моей самой любимой девушки. Однажды осенью я шел по городу. В тот день была дождливая погода, и было много-много луж, всевозможной слякоти, вперемешку с различными опавшими листьями. Ну, ты можешь себе представить вот такой вот непогожий осенний день. И вдруг где-то на асфальте, в луже, я увидел одну маленькую рекламную брошюрку с надписью, которая содержала в заголовке одно уникальное слово, где содержались все буквы из твоего имени. Вмиг пазл сложился в единую линию в моем воображении, и я остановился как вкопанный вот посреди той самой шумной улицы. Шли пешеходы, торопясь куда-то, а я стоял в костюме, в галстуке и смотрел вот на эти буквы, и ты будто бы ожила в этом слове. Я словно увидел твое лицо. Дождь напевал мне твоим голосом, а осенний ветер дотрагивался до моей небритой мужской щеки. И знаешь, что я сделал дальше? Я наклонился к этой рекламной брошюре и достал ее мокрую и дрожащую от осеннего ветра. И я тихо сказал ей: «Пойдем, моя милая, домой. Я пришел за тобой. Тебе больше не будет холодно. Я очищу тебя, я омою тебя, и ты согреешься рядом со мною». Я взял эту брошюрку, аккуратно упаковав в красивый пакетик от Кристиан Диор,
А вокруг проходящие люди, они никак не могли понять, что происходит. Неужели теперь дворники работают в костюме и галстуке? А мне было все равно, что обо мне подумают люди. Пусть они считают меня дворником. Главное то, что я спас тебя от дождя, от грязи, от осенней стужи. И хотя, чтобы найти твое имя в той брошюре, нужно было разгадать не один ребус, но я точно знал, что там есть священные буквы твоего имени для меня. И поэтому я поднял тебя на руки и забрал тебя с собой. Я и сейчас говорю тебе, милая моя, пойдем со мной в мой прекрасный дом, где ты никогда не проронишь ни одной слезы, потому что моя любовь никогда не проходит, никогда не утихает, и никогда я не скажу тебе, что я разлюбил тебя, потому что ты записана в книге жизни моего вечного мужского сердца. Я никогда не брошу тебя и никогда не оставлю тебя, я никогда не предам тебя, потому что я возлюбил тебя даже тогда, когда ты обо мне еще ничего не знала. И если ты спросишь меня, кто же я, то я назову тебе только лишь свое сегодняшнее имя, а все остальные имена мои ты узнаешь, ты вспомнишь, ты осознаешь, кто я такой. Я люблю тебя, моя единственная, моя любимая. Подними глаза свои на меня, моя девочка. Вот он, я, твой вовеки Лео, твой лев.